Давайте сегодня сделаем отсыпочку на мужчину. А тема звучит так. Что он для себя решил? Выйдет ли на контакт, появится ли снова в вашей жизни? Если тема интересна, загадайте, пожалуйста, на мужчину, представьте его, назовите по имени, загляните в его глаза, так и спросите, что ты для себя решил? Выйдешь ли на контакт, появишься ли снова в моей жизни? Я думаю, все уже настроились, загадали. Убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы. И послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Появится. Он, девочки, появится. Это точно. Видите, колесики вышли. Появится. Обязательно появится. Так, но у вас либо пауза очень глубокая, как-то поругались вы серьезно, либо ну, вот такие обстоятельства жизненные произошли, что вас жизнь как разделила. Его в одну сторону кинула, вас в другую. Все-таки это у нас общая цыпочка, поэтому у каждого по-своему отыграется. Но знаменатель у нас один. Мужчина появляется в вашей жизни. У кого-то, правда, пораньше, у кого-то попозже. Девочки, которые поссорились, поругались. Мужчина еще злобствует. Вот честно вам говорю. Он еще не отошел. Как-то вы его уж слишком сильно стебанули. Прям за живое его задели. Вот прям в самый вот болезненный мозоль надавили. Вы сами этого не заметили. Но правду, конечно, ему сказали. Но вот тем оно и горчее для него стало. Прям попали в цель, не в бровь, а в глаз попали. Вот. Он еще очень злится на вас. Злится и говорит, как она могла, как же так, я вот тут для нее, и то, и все, и любил там, и ценил, а она вот меня вот так стебанула больно. Даже какие-то планы у него мстительные присутствуют. Глупые, конечно, но тем не менее он думает, вот как бы вам отомстить. Девочки, если вы увидите этого мужчину, либо в его соцсетях увидите какие-то странные посты, может быть, с другими женщинами, либо что он там живет, как говорится, радуется, отдыхает, наслаждается жизнью, это все его коварный план вам отомстить. Ну, типа, посмотри, мне без тебя хорошо. А на самом деле очень нехорошо. Хоть он и злится, но вы ему снитесь, вас крайне не хватает. Иногда такие моменты, хоть плачь, вот прям тоскует по вам. Что-то он вспоминает, вы вместе что-то с ним делали, он это постоянно вспоминает, прям аж улыбочка на лице, и тут же себя ругает. Зачем я ее вспоминаю? Что ты делаешь в моей голове? А ну-ка выходи. Ты плохая, ты меня обидела. Он отойдет. Где-то, вот знаете, двоечка вышла. То есть, ну, может быть, 2 дня, 2 недельки. Но не больше, чем 2 месяца. Но он отойдет. И вот что-то с вами будет происходить. Может быть, помощь вам понадобится. Может быть, какая-то ситуация такая вот экстренная возникнет. И вот он об этом узнает. Вы его даже просить не будете. Он об этом узнает. И прям примчится вот на этих колесах, мчится в вашу сторону, летит, как стрела летит, чтобы вам помочь. Вы аж обалдеете. Вот прибежит, скажет, что делать, чем помочь, что надо решать, с кем там сражаться, биться. Я готов. А вы так станете и скажете, о боже, как ты узнал? Я же ведь никому ничего не говорила. Да. Он, кстати, контролирует вашу жизнь. Он постоянно вас справочки наводит. Он постоянно в курсе всех ваших дел. Вы даже живете и не знаете, думаете, что он там развлекается. Не. Он все про вас знает. У кого-то отыграется, что он наблюдает за вами периодически, да, вот физически, да, ездит там на машине, либо там по деревьям лазит, прячется, с биноклем в окна ваши заглядывает. Наблюдает, справки собирает, у него там эти, как там называют, эти докладчики есть, да, кто о вас рассказывает, что с вами происходит. Но вот обидчивый, он вспыльчивый. Вы, девочки, на досуге посидите, подумайте, что вы ему такое сказали. Вот чем вы его так сильно задели, зацепили. Ведь он вам никогда об этом не скажет. Нет. Даже если вы помиритесь, он все равно вам об этом не скажет. А вам очень важно это понять, чтобы в будущем у вас таких ситуаций не происходило.
чтобы вы обходили либо эту тему, либо, там, не знаю, тональность голоса, либо чем-то вы его там обидели, зацепили, оскорбили, чтобы вы этого больше в будущем не делали, чтобы не было вот таких неприятных моментов. Остынет, отойдет, еще помиритесь, все у вас будет. Так, а для тех, кого жизнь разделила, у вас тут специально вас разделили, специально. У кого-то отыграется, что вмешалась какая-то женщина и вас разделили, а у кого-то отыграется, что действительно это воля судьбы для того, чтобы вы, посмотрели на других людей, пообщались с другими людьми, чтобы друг друга, может быть, почаще вспоминали, либо наоборот, когда в следующий раз вы встретитесь, чтобы не было желания, чтобы появилось желание быть вместе. Вот. Вы о нем думаете, вспоминаете, и он о вас думает, вспоминает. Но пока это такое, знаете, плюс-минус. Вода, очень много воды. У вас еще какие-то свои интересы, у него там свои интересы. Кстати, может быть, действительно он там не совсем свободный человек, с какой-то другой женщиной. Но вы его зацепили, вы его очень зацепили, прям заякорили, я бы даже сказала. Прям поселились у него в головушке. Он так о вас особо не думает, но бывают моменты, когда прям находит. Либо в толпе видит похожих женщин на вас и прям аж подпрыгивает на месте, думает, что это вы, радуется. Когда женщина поворачивается, это не вы, он сразу грустит. Вот. Кстати, вы друг друга чувствуете очень сильно. Вот когда вы о нем случайно начинаете думать, это не случайно, это значит, он о вас подумал. И то же самое у него. Если вы о нем подумали, вспомнили, то и он вас вспоминает, думает. Какая-то очень сильная у вас эмпатия с этим человеком происходит. Встреча будет, обязательно встреча будет. Знаете, что у этого мужчины еще какая-то задача очень серьезная в жизни есть. Какое-то тяжелое испытание ему предстоит пережить, с чем-то побороться, что-то там доказать, себя проявить. Ему не до вас будет. Понимаете? Не до вас. Скорее всего, по этой причине судьба вас и разделила. Пусть поборется, пусть подоказывает, пусть своего добьется. А потом, когда все у него там наладится, устаканится, тогда и встреча ваша произойдет. У вас, кстати, 2 двоечки идет. Либо 2 по 2, то есть получается 2 месяца, либо 22 число. Вот идет у вас встреча. Но встреча будет. Встреча будет случайной. Вот судьба как развела, так она вас лбами и столкнет с этим человеком. Вот. Нет, будет. Вы так друг другу обрадуетесь, вот прям, как подпрыгивать на месте будете. Оба. И вот, знаете, вы друг друга видите, а весь мир перестает существовать. Да, картиночка только друг на друга идет. И там уже не важно, кто из вас там не свободный, у кого там муж, жена, это уже будет не важно. Вы вот как сойдете, так вас будет потом уже друг от друга не оторвать, не отлепить. Такая у вас прям стыковка идеальная происходит. Все еще будет. Все еще будет. Кстати, девочки, у вас либо мужчина есть, либо мужчина какой-то вот под ногами у вас будет крутиться. Вы поосторожнее с этим мужчиной, потому что этот мужчина еще тот провокатор. Он может вас действительно как-то вот затянуть в любовные сети, задурить вам голову. Но он абсолютно не путевый, еще у него какие-то нехорошие наклонности есть. Вот я хочу вас предупредить, чтобы вы знали, понимали. Нехороший он человек, нехороший. Выдает себя за приличного, за хорошо воспитанного, но что-то с ним не так. Что-то у него там сзади спрятано. Такая тень у него нехорошая. Может, пьющий, а может, наркоманящий, кто его знает. Может быть, какой-то деспот даже, да, там, садист, не дай бог. Но что-то есть, вы поосторожней. Но он прям, знаете, вот он у вас в ногах прям крутится, и вот это вот вас к себе будет подтягивать, голову вам дурить. Не соглашайтесь лучше, не соглашайтесь. Держите подальше от этого человека. Вот этот вернется, все у вас замечательно будет. Так, а еще важный момент вот хочу вам передать.
Не слушайте женщин, не слушайте женщин. Что по первой ситуации, что по второй ситуации могут вам какие-то женщины делать вбросы фейковой информации, причем такого скандального характера. Могут оговаривать мужчин, могут специально, да, чтобы вам побольнее сделать, какие-то гадости там сочинять. Не слушайте, не слушайте, не расстраивайтесь. Я вижу, что вы можете очень расстраиваться, я вижу, что вы можете очень переживать и, ну, прям такие болевые ощущения испытывать. Не слушайте. Женщин не слушайте, мужчин слушайте, а вот женщин нет. Кем бы эта женщина вам не приходилась. Мама, сестра, лучшая подруга. Просто не слушайте. Закрывайте уши, там, не знаю, надевайте наушники, включайте громко музыку и не слушайте. Вот. А если мужчины будут говорить об этом человеке, вот там, да, вот там хорошая информация, правдивая, честная. Мужчины дурного говорить не будут. Так. И еще момент. Здесь у кого-то из девочек на работе отыграется любовная связь с начальником. Ну, я так понимаю, случайно. Случайно у вас это произойдет. Значит, девочки, никто никого не осуждает, все в жизни бывает, никто ничего не застрахован. Ну, это жизнь. Жизнь, она такая, непредсказуемая. Если вдруг вы попадете в эту ситуацию, значит, стесняться не надо, бояться не надо. Вы с вашим вот этим начальником, ну, может быть, что-то отмечать будет, да, корпоратив у вас будет, да, все там закрутится, завертится, и на хмельную голову, да, произойдет такая ситуация. Значит, постарайтесь, чтобы это все осталось в тайне, и постарайтесь это все перевести на дружеские рельсы. Поверьте, это будет хорошо для вас и для вашей карьеры, для вашего будущего. И, в принципе, я так понимаю, что дружить вы будете, а дальше вот любовная эта связь, она как единоразовая идет, да, одноразовая, единоразовая, как правильно. Вот. Не судите себя строго, не надо тут заламывать локти, да, рвать на себе волосы. Все в жизни бывает. Все, ну случилось, ну и представьте, что это сон, приснилось, не было этого. Вот, и живите себе дальше. Ни в коем случае не уходите с работы, ни в коем случае там не ведите себя, не знаю, там, не закрывайтесь, вернее, от этого человека, да, не ведите себя отстраненно. Ну, переведите все в шутку, в дружбу, все будет замечательно. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание, всем пока-пока.